Относительно автохамов да, и неправильных парковок, то есть, то есть когда перекрываются э, съезды тротуарные, то есть мне, допустим, приходится искать э, место, где пониже бордюр и там спрыгнуть, то есть или обходить несколько кварталов штрафовать их по максимуму, так как это создание аварийной ситуации, создание угрозы для э, жизни, да, жизни, ну, жизни и здоровья участников дорожного движения. Если э, опять же тот же парковщик увидит, что на это обращает внимание патрульная полиция и подъедет туда один или два раза, они начнут этому уделять внимание. Первое, выкликаем 102. А це компетенція патрульної поліції, оскільки це порушення правил дорожнього руху. В даному випадку це зупинка стоянка, що суттєво перешкоджає дорожнього руху, оскільки пішоходи у нас є учасниками дорожнього руху і транспортні засоби, які неналежно, скажімо так, припарковані. Вони і перешкоджають і пішоходам, і, і матерям з колясками, і так далі. От ви викликаєте поліцію, поліція складає виносить постанову. І штраф в даному випадку 425 гривень. Якщо немає водія, в даному випадку можна е, евакуювати транспортний засіб. І що особа з правопорушення? Це зупинка стоянка, наприклад, при, на, mm -hmm, на да. виїздах, це може бути частина друга, якщо це суттєво перешкоджає дорожньому руху. Це е, теж різниця. І частина перша статті 122, де просто зупинка стоянка не, не санкціонована, скажімо так, з порушенням ПД. І коли. Перший раз на особу складають таке адміністративні матеріали, воно, звичайно, все доноситься в наші бази даних. І інспектор, коли виносить в наступний раз рішення, він перевіряє особу щодо повторності вчинення такого адміністративного правопорушення. Якщо протягом року особа вдруге вчиняє таке адміністративне правопорушення, то йому... Скажем так, сбиваются санкция статьи, то есть штраф збільшується, або добавляются інші стягивания, які предусмотрены чинним законодательства. Так вот отследить именно реакцию да, патрульной полиции на вызов, когда ну, нарушаются права и вызывающий не может там находиться час-два, чтобы дождаться да, патрульной службы. Значит, все вызовы, которые поступают от э, скоржника, они приходят на линию 102. Mm -hmm. Линия 102 распределяет а, кому и куда выезжать по системе цунами, которая у нас есть на сегодняшний день. Экипажи отслеживаются и приезжают место вызова, получая задание. На место приезда а, экипажа они должны и обязаны выяснить, что именно произошло на месте. По возможности заявитель оставляет телефон, они связываются с заявителем и уточняют обстоятельства, которые, по которым обратился заявитель. У вас было предложение по совместному проведению мероприятий, что касается стоянок, что касается перехода. Мы бы хотели от вас получить предложение по времени, по датам, чтобы мы могли подстроить свои графики и сделать совместные рейды с адресами, которые для вас более болезненны. Вот. И провести отработки, э, провести дополнительные занятия с патрульными, то, что вы предлагали в обязательном порядке. Мы сделаем план по этому поводу начальник утвердит, и мы, соответственно, будем... У нас есть правило ПДД 4.16. Пешеход ⁇ мое право ⁇ Вымагает органе органів выконавшей влады, власникам автомобильных дорог, улиц и залезнейшей в создания умов для обеспечения для безопасности дорожного руху. То есть мы работаем в этом направлении, мы сотрудничаем с Департаментом муниципальной безопасности, пытаемся с властями городскими и областными найти диалог и хотим в конце концов увидеть план мероприятий по исправлению ситуации и устройству пандусов везде, где они нужны. Дорога – это наиболее опасное, наиболее важное место. Я хотел бы, чтобы вы тоже подключились к этому и со своей стороны, может быть, обратились к гостям, чтобы они дали разъяснение. Потому что у нас очень много мест, может быть, там 70 в городе, где пешеходный переход, а пандусов нет. Ну да, заездов дорожных. Даже вот сейчас мы с Максимом переходили дорогу. Да, даже возле вас, даже да. возле вас нету, хотя недавно там был ремонт и там. Да видно звуковой светофор поставили. Да и видно свежие бордюры. День, а... вот потому что понятно, а, что, что, что за один день это не сделать, но план нужен. Для чего нужен план? Для того, чтобы можно было контролировать. И мы, в первую очередь, вы и люди заинтересованы в этом, потому что это безопасность, это жизнь здоровых людей, безопасность дорожного движения. Правда, есть единичные случаи, когда это делается просто правильно. Патрульный подходит, представляется, говорит, кто он, предлагает свою помощь, спрашивает, нужна ли она и в каком виде. Все, в принципе, до всех тренингов вот этот главный рецепт. Представиться, потому что если человек не зрячий, кто к нему подошел, он не понимает, представиться, Спросить, нужна ли помощь и какая. Колясочник, человек незрячий, они сами расскажут, как им помочь. Потому что там столько нюансов, которые запомнить нереально просто. То есть очень простой рецепт до всех тренингов. По поводу всех этих нюансов, если у вас есть желание, конечно, мы готовы вместе с людьми с инвалидностью такой тренинг провести. А теперь я столкнулся еще с одной проблемой неправильных парковок, когда на месте для специализированного транспорта, да, на котором передвигаются люди с инвалидностью, стоят машины. А когда задавали людям вопрос, которые вставали на места, которые маркированы как место парковочное для человека с инвалидностью, да, где съезд, тротуары единственные там чуть ли не на километрах полностью заблокирован либо фурой, либо машиной. Задавали вопрос, вы понимаете, что вы нарушаете право вот этого человека? Они говорили, да, понимаем. То есть они еще и признают это. Говорят, ну извините, больше не будем. То есть смотрите, получается, о чем мы сейчас говорим? Что есть, вот, допустим, если взять научно-практичный комментарий до криминального кодексу, так, есть статья 24, которая говорит о том, что такое непрямой умысел. И это как раз наш случай. Для того, чтобы э, такие материалы можно было рассматривать как э, э, нарушение, предусмотренное 161 статьей, нам нужна субъективная да, сторона нарушения, она есть, объективная и объект. Смотрите, объект преступления ⁇ это по 161 статье, это э, право граждан на равные права, оно нарушается. 158, да. И объективная сторона правонарушения выражается в ограничении прав граждан по каким-либо признакам. Под прямым и непрямым ограничением прав подразумевается действия, которое лишают гражданина целиком или полностью реализовывать свои конституционные права и свободы, то есть 24 статью. Вот. Ну, зачитывать вам 161 статью бессмысленно, да? Скажите, пожалуйста, у меня такой вот вопрос. Про как происходит фиксация, происходит ли она, есть ли какие-то пометки в одним протоколах, что это не просто 12.10d, да, а какая-то пометка еще, что это перекрытие пандуса или нарушение прав человека с инвалидностью. Можно ли это отследить и вообще как вы относитесь к этой статье? Действительно ли нужно, чтобы был человек, который пишет заявление или действительно вот тех трех моментов, которые я назвала, их достаточно? Объект нарушения, объективно и Реакция все равно будет, даже если заявления не будет, все равно будет поступать звонок, выезжают, и потом все равно есть реакция о том, что было выявлено по факту. Да? Было нарушение. что касается экипажа, была реакция, да, что касается правонарушителя uh -huh. и так дальше. Если это факт есть, который подтверждается, то вызывается дополнительная группа, которая будет заниматься в рамках э, функций, которые не относятся к нам. Тобто, допустимо, вот як нам, вот. нам делать для того, чтобы вашу... эту тему да. Здвину, да. для того, щоб для того, щоб прискорити і, скажімо так, звернути увагу на mm -hmm. це порушення, моя порада туриста – звертатися з заявою, того, що заяву, в якій ви будете вказувати на те, що на вашу думку тут є склад кримінального правопорушення, передбачення статтю 161. Це дасть змогу особам більш сконцентруватися на вашому зверненні, перевірити витребувати витримувати інформацію в усіх можливих органах поліції. Ми взаєм... зі своєї сторони, ми тісно взаємодіємо з іншими органами поліції, з райвідділками, минулим, ну в минулому здільничими інспекторами, оскільки в нас є спільні бази даних, в які вносимо і ми, і вони. Ми спілкуємося за допомогою запитів, які ми відпрацьовуємо в першу чергу, оскільки це питання стоїть в строках. І так далі. Що стосується від ну, з нашої сторони, то ми я ж казала, що забезпечуємо те, що відможемо на місці відібрати в особи заяву чи звернення, а яке ми, передаємо відділ поліції доставити, да, або для доставити написання. для написання заяви, тобто в цьому випадку. Все, що від нас залежить, ми робимо. А для того, щоб в цьому в конкретному по 161 розбиратись, вам потрібно звертатись до тих, хто компетентний да, в Так, Ну, смотрите, все-таки, от я останній вопрос, да. буквально. І да. Да, смотрите, виходить, що Кто-то из нас, условно, да, должен да. сделать такое заявление. Но мы не знаем повторно ли это нарушение. Это раз. А у вас эта информация есть? Почему это не согласовать, не обратить внимание на нас полиции, что есть вот такая статья? И, пожалуйста, вот этот гамусом вот то, что повторное, проверяйте. Почему это нельзя сделать технически так? Ну, когда до них приходит такая заявка, они сами проверяют. Они каждую информацию проверяют по базам данных. Просто Даже... я поняла. Да. Если без заявы, это возможно делать технически, что у вас есть данные, что человек повторно нарушает это. Просимо, оскільки внимание. нас компетенцією не наділено розбирати, чи там є кримінальне правопорушення чи немає, а лише ну, ми говоримо про повторність в адміністративному. То трошки різне, Ви напевно путаєте повторність в адміністративних правопорушень, де декілька разів він чиняє одне й те саме адміністративне. Якої іменно дійсно вчиняє? Він перекриває пандус перекриває пандус, його он второй раз перекриває пандус і с'їзд. Та вже збільшується раз. розмір відповідальності, скажу так, О, Мі, я, страх... я можу вам такий приклад навести, коли перекрив пандус, особа впала, пошкодилась, зазнала середньої тяжкості ж тілесних пошкоджень, тут уже йде. Суспільна небезпека небезпеки тут де відповідальність, і встановити причинно-наслідковий зв'язок між порушенням правил дорожнього руху, отим водієм і наслідками, які ну завдані особі, яка упала, це вже не наша компетенція. Ви розумієте? Повторюваність? Ну, вот. Адмі... точно не моя, як психолога. Не, точно, ну, почему-то я... Це нельзя передавати в нацполіцію, щоб вони розбирались. Ви ну, смотрите. нам написати. ви теж нам можете все, написати я заяву, я ми передамо її по за належності. Ми розберемося, побачимо, <coughs> що там не адміністративне, а кримінальне, і передамо її в відділу поліції. Mm -hmm. Перший раз перекривають, uh, перша частина. Чому? Ми будемо чекати, коли людина, його зб'є машина. То есть это понятно должно быть, что если человек, одно дело, если неправильная парковка, можно просто даже предупредить. Но если человек стоит на пандусе и тем самым заставляет человека на коляске искать какое-то место, не приспособленное для перехода дороги, это понятно, что І во жизнь И это уже должно рассматриваться сразу как создание аварийной ситуации. в случаях с... Ну да, о рінних ситуації в случаях з Понимаете? Газету. И тут вот надо донести до вічного составу. Я считаю. Я э, зрозуміла вашу по не позиція, вашої пропозиції, скажем так, щодо ініціативності нас. к патрульной полиции а вы, вы, это вы, не, эти... не ваша последственность, направлять о последственности, информация это... есть законодательство, я вот вам назвала, все законы они говорят о том, что это так, 161 -я четко вообще описывает эти все вещи и что умысел есть там тоже, это не прямой умысел. Я же вам все это прочла не для того, чтобы и просто почитать Я бы даже проговаривал, чтобы патруль мог это проговорить и предупредить человека, что он нарушает не только в данном случае Вы поймите правильно, это, это не мы... претензия к вам. Я поэтому я обозначила, что это вообще. во всем мире, правда, это законодательство, его вообще тяжело сдвинуть с мертвой точки. Но у нас получается так, что э, два подразделения, ну так скажем, условно подразделения, да, э, вот в этом месте это вообще, ну, в во фокус внимания даже не попадает. Мы всего лишь хотим обратить внимание, и, возможно, вы каким-то образом между собой сможете сами договориться, как это делать. При этом я понимаю реальность картины. Если патрульный полицейский будет реагировать на все пандусы, ему не будет времени заниматься всем остальным, то есть он погрязнет в этом. Но патрульный хотя бы создать... Полицейский обязан реагировать на все да, э, у нас только нарушений. Но, этого не происходит, и мы хотим сдвинуть это тоже. Мы будем поднимать этот вопрос как можно чаще и будем доводить патрульных. Просто если хотя бы один прецедент такой создать, то ну, все равно люди живут в информационном пространстве. Второй раз человек побоится поставить эту машину. Давайте так сделаем. Я попробую больше детально. Углубитись в цю тему 161-як це можна зв'язати з, з нашою роботою. І я вам надам свої пропозиції, щоб зараз не бути голослівною. То, що зараз на практиці я вам сказала, як в нас відбувається. Ми передаємо заяви на відділок відділки поліції, де ну все по компетенції. Я спробую вам допомогти. Як ми можемо можливо в цю зрушити з мертвої точки? Сіба да. перше да. не працює. Спасибо. Большое по по конкретных по по випадках, по конкретных нормах статей, статей треба розбиратися, кожну кваліфікуючу обставину, все це треба розбирати. І це, ну, потрібен час. Я бы хотел перейти с до останнього вопросу. Он очень актуальне для всіх абсолютно участников дорожного движения, это в преддверии снегопадов, это нарушение повсеместное. правил дорожного движения статьи 15.15, .15, которая запрещает установку предметов, которые мешают приезду. Да? И это нарушение статьи 139 административного кодекса. Что у нас происходит? Я хочу сразу сказать, что нельзя ну, как бы сравнивать работу новой патрульной полиции и бывшей ВГИ, как бы, потому что я давно занимаюсь этой проблематикой в зимний период, и ситуация меняется в лучшую сторону. Ребята реагируют на вызовы, если звонишь по 102, отзваниваются, потом докладывают, что снег обратно закидывают на тротуар. Но тут важно, я считаю, что ваша помощь в этом, потому что как превентивные меры, я бы очень хотел, чтобы вы или используя свою пресс-службу, или, может быть, проведите брифинг с представителями коммунальных служб, с представителем ОСМД, который сейчас создается, где им еще раз объяснить и напомнить, что такими действиями, когда они дают распоряжение скидывать снег а, а через какое-то время это даже не снег, это все что угодно в этом снеге. На проезжую часть, создавая аварийную ситуацию, это нарушение, которое должно караться. И потому что, вот допустим, если два года назад дворники легко созванивались с начальниками своих участков, те приходили что-то пытались объяснить, что это нормально. Это само уже год назад, прошлой зимой уже такого не происходило. Они уже понимают, что они нарушают. Но осталось додавить, я считаю, чтобы они вообще забыли о таких, потому что они экономят деньги на вывозе снега, а из-за этого люди портят свои машины и рискуют здоровьем своей свободы, если, не дай бог, они кого-то собьют на пешеходном переходе, подскользнувшись, да, когда мы едем, уже вся дорога растаяла, и тут друг откуда не возьмись налить, и как раз возле пешеходного перехода, потому что дядя в жилетке накидал там этого самого снега. Это вообще, ну, это нигде не делается в мире. Время патрульной полиции тесно сотрудничает с органами местного самоуправления, это такими экономическими предприятиями, которые непосредственно занимаются уборкой снега, это городские дороги муниципальной безопасностью, которую мы совместно ездили по городу, смотрели, где снег выкидывают на проезжую часть. Да, и так же ездили к начальникам ЖАКам и проводили с ними профилактические разговоры по поводу, души. Нельзя, что нельзя. Уже есть это соответствующая статья. Ну вот вы сами как считаете, вы по пятибалльной системе прошлый год можно как оценить? Вот именно в этом вопросе. С учетом такой непогоды, которая была, да. я считаю, что мы очень достойно справились, так как мы первый раз это встречали. И там потому бани... что снега было очень много. Правильно, вы, ну я имею в виду, вы правильно говорите, вы э, довольно-таки оперативно расчистили проезжие части и люди смогли там возобновить э, движение. Но вот этот снег, который лежит на э, тротуарах, он не вывозился практически. Я вот отслеживал эту ситуацию. Я услышал, что вы делаете в этом, в этом направлении, и я бы хотел, чтобы вы не, ну, как бы не прекращали этот вопрос. Если нужна какая-то помощь нашей стороны, и мы можем чем-то помочь, то мы с дорогой душой разговариваем. Я бы хотел поблагодарить всех за встречу, потому что мы, в принципе, Спасибо, обсудили большое. все вопросы, которые мы наметили. Очень приятно было с вами всеми познакомиться, и ну, действительно конструктивно, потому что наметили... Тут же варианты, и, да, да, и, да и направления тоже. Спасибо вам большое. Первое необходимое, что мы сделаем, это тренинги, тренинги с патрульными. То есть для того, чтобы ребята, патрулируя улицы нашего города, обращали внимание на людей с ограниченными физическими возможностями и оказывали им помощь когда это необходимо. Больше внимания. Эти люди больше внимания требуют, конечно, не только от патрульной полиции, от всех горожан, от всех одесситов. Это тренинги первое. И второе это будут совместные рейды. Рейды на улицах города, чтобы обратить внимание одесситов на проблемы, опять же, людей с ограниченными физическими возможностями. И, конечно, я считаю, что обратить внимание на воспитание наших водителей, потому что это прежде всего хамство. Это неуважение к людям, которые не могут переступить, которые не могут перепрыгнуть и которым необходимо внимание. Это не только люди-колясочники, это также люди, которые не видят. И им нужно всегда помочь. И хотелось бы, чтобы это понимала не только патрульная а полиция. То есть мы придем на помощь, мы будем работать, мы будем помогать. Но хотелось бы, чтобы каждый взрослый человек, ребенок, то есть взрослый объяснил это своему сыну или дочери, что обращай внимание, подойди, спроси, нужно ли вам помочь перейти дорогу, нужна ли вам помощь. То есть это воспитание, это уважение которая необходима всем.